Сразу видно, как не просто там смотришь. Сейчас камеру не увидят. Название свое видео. И все. Наше видео, не вижу никакой связи. А так. Он никому как. А так, кстати, я правда себе надо обидеться. Передаться, писать. Это холодный видео запрещать. Выключать. Глобальная версия. Что они глобально хорошо. Добрый день, уважаемые посетители нашего кафе постоянно. У нас есть еще и гости. Смотрите. Так, нужно нам познакомиться с гостями. У нас приходят друзья, которые любят наше кафе, потому что наше кафе экологическое, где решаются различные проблемы. У нас есть защитники, защитники, команда защитников, МЕРС у нас есть, коленвал и механики. Это у нас команда. Какие правила в нашем кафе? У нас можно пользоваться телефоном, у нас есть бесплатный Wi-Fi, у нас есть различные трансляции интересные по телевидению, у нас проходят различные фотовыставки, выставки художников, также у нас есть различная литература, которую можно почитать, можете посмотреть. Ну и вот, посмотрите, у нас новости. Любите новости смотреть? Да. Сейчас на планете обитает более чем 7 миллиардов 300 миллионов человек. Цифра эта огромная, и она не перестает расти. За всю жизнь среднестатистический человек потребляет свыше 50 тонн различных продуктов питания. Разумеется, чтобы обеспечить людей достаточным количеством еды, необходимо задействовать все больше и больше ресурсов Земли. Не стоит забывать и про другие товары, вроде жилья, машин, мебели, электроники и так далее. Для всего этого нужно сырье, а сырье нужно либо изготовить, либо добыть. Сырья нужно столько, сколько потребуется для более чем 7 миллиардов потребителей. Для нас с вами. И это только часть нагрузки на планету. Давайте добавим сюда регулярное загрязнение водоемов и почв. И, конечно же, мощное загрязнение воздуха. И что же мы получаем? Ежегодно на планете вырубается более 13 тысяч гектаров лесов. Представьте себе Красную площадь Московского Кремля. Теперь умножьте на 5200. Вот такие вот пространства каждый год остаются без леса. В связи с такими темпами вырубки на планете уже уничтожено около 70% всех лесов. А что насчет пресной воды? Здесь ситуация не менее печальна.
45 тысяч озер и прудов уже уничтожены, высушены или загублены. Страдают водоемы, как и почва, в основном от различной автомобильной и бытовой химии и от заводов, которые эту химию производят. А за год такой химии выпускается и продается около 100 миллионов тонн. Ужасает, не так ли? Как вы считаете? А что будет ваш урок? А загрязнение окружающей среды. А кто виноват в том, что у нас идет загрязнение окружающей среды? А приведите примеры. Так, заводы, защитники завода сказали, МЕКС. Так, автомобили, коленвал. Так, механики сжигания мусора предложили. Ну, что у нас коленвал? Загрязнение окружающей среды, ну, то есть там разбрасывание мусора, закапывание отходов. Так, все верно. А вот это вы сказали такие вот маленькие проблемы. А у нас есть какие еще проблемы экологические? Глобальные. А вот теперь перечислите глобальные проблемы. Какие у нас есть глобальные проблемы? Да? Вырубка лесов, механики, молодцы. Глобальное потепление коленвал, защитники. Загрязнение. Парниковый эффект. Это глобальная проблема. Что с ними делают, этими глобальными проблемами? Смотрят по телевизору, в СМИ пишут. А что с ними нужно делать вообще? Бороться. Бороться. Так, как мы бороться? С оружием будем или как? Действиями. Действиями. Так, механики предложили действия. Коленвал. Механики что предложат? Так, защитники. Экологически чистое оборудование, нет. Усовершенствование технологий. Технологию усовершенствовать еще. Правильно. Тема сегодняшнего урока у нас — глобальные проблемы и пути их решения. Вы правильно сказали, что все экологические проблемы зависят только от кого? От человека. И значит, решать их должен кто? Человек. Так как у нас кафе и есть определенные правила. Вы в кафе должны общаться. Я сказала, что у нас есть Wi-Fi, вы можете пользоваться телефоном. Раз вы будете общаться, вы будете ходить. И у вас есть лидер группы. Лидер группы сидит на месте, а остальные будут путешественники, которые будут ходить к другим знакомиться. И так как мы пришли с вами решать экологические проблемы, у вас есть белые скатерти. Переверните их. У вас там написано проблемы. Так, ну что? Защитники, что у вас? Вода. Проблема воды, МЕКС, Воздух. воздух, коленвал. Так, у вас ресурсы. Вы должны, каждая группа, решить эту проблему. Но так как это глобальная проблема, мы ее решаем всем миром. Так? И у нас объявляется первый раунд, и путешественники по часовой стрелке переместились к соседям. И объявляется первый раунд. Вы должны написать основные причины экологической проблемы, которые у вас указаны. Руководитель проекта, то есть хозяин столика, должен организовать работу так, чтобы они написали все причины. И на это дается определенное время. Время пошло. Все работают, все пишут одновременно. Зеленым пишет, да, причины без меня. Пишите, все пишут. Можете нарисовать что-то. Давайте. И распочинить. А ты руководитель подскажет. Ты тоже пиши вот здесь.
Так, ты тоже пиши, стадия, рядом пиши. Ты чего не пишешь? Раз, иди возьми. Пиши. Ты тоже пиши. Ты не пишешь. Это не пишу. Ты должен Ничего не пишешь? иди, бери быстрее. Ты тоже пиши рядом. Вы можете подойти, чтобы посмотреть. Посмотрите, у вас есть литература, вы можете литературой воспользоваться, можете телефоном воспользоваться. А ты руководитель свой проект, вам ничего нельзя будет писать. Рассказывай, пиши. Так, у вас осталось 30 секунд. 30 секунд. Так, осталось 30 секунд. Так, закругляемся. Так, закругляемся. Время, переход кода. Время переход кода. Так, переход кода. Перешли? Так. Объявляется второй раунд. Предыдущая группа написала причины, так ведь? Да. А что нас ожидает в будущем, если мы будем к природе относиться так же? Ставим стрелочку на причине и пишем последствия этой причины. Последствия этой причины. То есть вот сюда стрелочку ставим и пишем последствия. Что? Последствия. Стрелочку ставим, пишем последствия. Я вот так вот сделала, вот так вот. Ты тоже Если предыдущая группа не написала все причины, вы можете сказать и заработать дополнительные баллы от руководителя группы. Даже воспользоваться. Пиши, смотри, осталось 30 секунд. Осталось 30 секунд. Так, осталось 30 секунд.
Время истекло, переход кода. Так, переход кода. Так. Третий раунд у нас очень ответственный. Как вы считаете, глобальные проблемы начинаются с какого уровня решения? Закон. А кто у нас закон? Государство. Так, у нас очередные новости. На всей территории России мы должны обеспечить высокие стандарты экологического благополучия. С 2019 года на экологичные, наилучшие доступные технологии должны перейти 300 промышленных предприятий, оказывающих значительное негативное воздействие на окружающую среду. А с 2021 года это должны сделать все предприятия с высокой категорией риска для окружающей среды. Когда вы закончите учебное заведение, на работу на предприятии, так? Ну, кто-то в армии, кто-то на предприятии. Вы будете участвовать в программе такой? Конечно. Будет. И вам задает вопрос ваш сверстник. Сколько у нас остается времени, чтобы сделать это, сказать довольно трудно. Но если мы хотим обратить разрушение среды, мы должны измениться сами, осознать свою ответственность перед миром и своим наследием. И объявляется третий раунд. Вопрос поняли? Да. Да, поняли. Кто понял, быстро начинает его отвечать. Кто не слышал, я подойду. Сказал время, типа, мало. Известно, слушаешь, что Так, не забываем, у нас время, у нас ограниченное время. приключения Пиши, пиши. Вот здесь прям пиши вот так. И вот так пиши. Это не понял. Здоровье. Это то, что мы воздух. Уменьшить употребление Полминутки осталось. Все, переход кода.
Посмотрите, как решается ваша проблема. Удовлетворены работой ваших одногруппников? Посмотрите. Удовлетворены? Так. И у нас с вами сейчас подготовка защиты вашего проекта. То есть вы должны указать одну главную причину, которая влияет на загрязнение вашей проблемы, и что будет потом, то есть в будущем, и как можно решить. Вы даже можете применять кардинальные меры, то есть вообще, которые, может быть, у нас нет. Вдруг у нас есть время. Так, время пошло. Так. Вы можете теперь своим маркером выделить. Своим маркером можете выделить. Вы можете выделить своим маркером основную причину. Если вас нет, вот основную причину, вы можете сами ее сформулировать. То есть что писать? Я уже написал там. Там 6 штук. Причину выбрали одну основную. Основное последствие, которое вы считаете, что самое такое катастрофическое. Последствия, самое основное. Самое основное. Вот я пишу дальше. Поликовый эффект тепла. Последствия какие? Это последствия. Вот это у меня план основное. Последствия у тебя может от всего этого воздух, вода, все. Есть чего понимаю. Я не понял. Давай, Ваня. Ваня, вся страна на тебя смотрит. Ваня, вся страна с тобой. Видишь, даже Павел смотрит, вот так вот их возьмет. Что я расскажу? Ты сидел, ладно, ты меня все не проживила. Объявляется 4-й раунд. Это защита ваших проектов. И кто желает у нас первым? Я не знаю, что написано. Нет, желает? Пожалуйста. Нет. Нет. Защитники. Да, защитники. Защитники, идите. Основная причина заключения, я сейчас самое важное, отличие нефти, аварии танкера, и так далее. Чтобы это предотвратить, надо искать более новые пути решения перевозки нефти или разрабатывать усовершенствовать технологии, чтобы эти материалы, потому что большой проблемой все-таки находится. А на своем предприятии в будущем? Искать более хороших, опытных сотрудников, которые меня будут поддерживать, помогать и также усовершенствовать. Ну, у вас же не развивается. Но все равно с помощью технологий. Так, спасибо. Так, следующий у нас похлопали нашему
Ну, У нас основная проблема была отходы, и главное в этой проблеме это безответственность самого человека. И эта безответственность может привести к тому, что мы можем загрязнить всю нашу планету, и нам придется искать новую для проживания, потому что негде будет жить. И основные пути решения это, мы считаем, повышение моральных норм людей, чтобы они как следили за собой, следили за своими отходами. Потом более улучшенная переработка отходов, превращение их в материалы там, для построек, еще для чего-нибудь. Ну, в общем, с отходами надо очень кардинально и сильно разбираться. Мы так считаем. молодец. На предприятиях нужно соблюдать чистоту, убирать свое рабочее место, отдельно все отходы, то есть где-то дерево, где-то металл, где-то пластик, чтобы все было для переработки более удобно. Молодец. Так, похлопали. Ой, механики, да, механики. Так, Аня у нас. У нас была тема, это ресурсы. Из-за того, что людям очень надо много ресурсов на постройку домов, проживание, электричество, они стали тратить нефть, газ, леса, все это, воду. И для того, чтобы решить эту проблему, это надо поиск альтернативного топлива, для того, чтобы питать электричеством дома, перерабатывать морскую воду в пресную, дабы было больше воды. И засаживать вырубленные леса новыми деревьями. Молодец. Макар у нас защищает. Нашу воду, главная проблема, как мы считаем, это парниковый эффект. И решение этой проблемы это использование вторичного сырья, сокращение использования ископаемых источников, то есть потом это борьба с лесными пожарами, развитие новых технологий и применение альтернативной энергии. А на своем предприятии чем вы будете заниматься? На своем предприятии, ну, скорее всего, развитием новых технологий, которые будут уменьшать. Какие? Ну, то есть меньше выбросов, то есть какие-то фильтры новые, совершенствовать, и использование вторичного сырья. А какое вторичное сырье у вас в автомобилях используется? Ну, во-первых, в автомобилях покрышки резиновые, большая проблема, что их сжигают, и большой выброс в атмосферу идет. То есть нужно их сдавать, утилизировать на специальных предприятиях. Молодец, Макар, так. Ну что ж, мы с вами разобрали глобальные проблемы, нашли пути их решения. Согласны с этим? Да. Согласны. Так, сейчас лидер группы оценит работу своей группы. Насколько вы поработали? Отлично вы поработали? Хорошо или удовлетворительно? Так, Руслан, как ты считаешь? Наша группа поработала отлично. А тем путешественникам, которые к вам пришли? Все тоже дружно помогали, все делали, все. Все дружно. Так, Мекс, что скажешь? Наша группа поработала отлично, остальные группы поработали хорошо. Хорошо. Коленвал. Мы считаем, что все группы поработали отлично, что все группы ну, более-менее раскрыли свою тему и нашли пути решения. Механики. Все группы вполне отлично поработали, все нашли, как бороться с разными видами загрязнений.
и пути исполнения этих проблем. Да. Какой мы можем вывод по уроку сделать? Погромче скажи, Руслан. Все эти проблемы зависят от... То есть от каждого человека в частности. Согласны с этим? Да. На этом работа нашего КП заканчивается. Вы, наверное, пойдете домой, будете рассказывать о нашем уроке, с друзьями делиться. Согласны? Да. Согласны. Вы будете говорить, как нужно относиться к окружающей среде? Конечно. Конечно. И в заключение я бы хотела сказать, что будущее планеты зависит от нас, от каждого жителя на планете. Спасибо за урок. Я все. Вам спасибо. До свидания.